Полезная функция для идеально сухой посуды в премиум-моделях теперь доступна по приятной цене. Посудомоечная машина Midea с загрузкой на 12 комплектов оснащена функцией автооткрывания, что позволяет посуде быстро высохнуть и исключает образование конденсата. 5 программ мойки адаптированы по времени и интенсивности для различных видов загрязнений. Половинная загрузка позволит экономить воду и электроэнергию, если посуды скопилось немного. 2 вместительные корзины для размещения посуды, самоочищающийся фильтр, система защиты от протечек и отложенный старт сделают эксплуатацию посудомоечной машины комфортной и безопасной.